Мы направили сейчас письмо Федерации футбола Украины. Если есть возможность, там, допустим, перерегистрировать эту компанию на нас, как Арсенал, и оставить этот клуб. То есть мы от него не отказываемся. Мы и дальше, у нас там есть наработки, чтобы вы дальше финансировать, и клуб остался э -э -э, в футбольном чемпионате. Поэтому, если это произойдет, то мы останемся. А если нет, то, ну, соответственно, значит, клуба больше не будет. Уменюк отправлен в аренду вот, э, с правом выкупа через год. То есть если через год э, металлист захочет его выкупить, то деньги, конечно же, перейдут на счет э, клуба «Арсенал». Если клуб подписал контракт, и это, это контракт официальный, как они могут пойти мне в карман? Рабинович уже просто не знает, что ему себе придумать свое оправдание, потому что он продавал то, чего у него нет. То есть хозяином клуба он не является, поэтому вся эта его сделка – это обычная афера. Рассказал, говорит, вот, закройте долги клуба «Арсенала», мне ничего не надо, все сделали, все мы свои все условия выполнили, а в итоге оказывается, что он не хозяин арсенала, и у него ничего нет. То есть он продавал, как говорится, воздух. Да. Все мы держали слово и сказали, то есть мы продолжаем финансировать команду, даем вам время на то, чтобы вы передали нам Макса. Поэтому все, же понимаете, что если команда выезжает на игры, летает самолетом, тренируется, значит это все финансировалось. Вот. То есть есть определенная еще сейчас пауза в чемпионате, у них есть время подумать и предпринять какие-то шаги, чтобы передать нам акции, чтобы в дальнейшем клуб существовал. Если мы можем, допустим, юридически создать там, другую, допустим, юридическое лицо, там Арсенал, и перевести все контракты э, игроков на, как говорится, на ту компанию, которую мы будем владеть, и тогда, соответственно, мы сможем и дальше финансировать и клуб сможет дальше существовать.